Всем привет! Раннее утро в бухте Макади-Бэй. Мы находимся в отеле Fort Arabesque Resort, и в этом видео я расскажу о пляже отеля. Вот так выглядит пляж ранним утром. Сейчас около 7 часов утра. Обычно в это время я делаю первый заплыв и заодно занимаю свободный зонтик с шезлонгами. В этот ранний час особенно интересно посноркать, потому что подводная жизнь в это время очень активна. Рыбки завтракают. У нас в разгаре очередной день отдыха, и мы сейчас прогуляемся по пляжу отеля. Начнем прогулку с западной части пляжа, пойдем в сторону восточного. Здесь находится зона пляжа только для взрослых. Приятные пластиковые лежаки с матрасами и большими зонтиками. Зонтики с табличками зарезервированы за отдельную плату, или это принадлежит посетителям вилл. В этой части пляжа есть один узкий заход в море, пологий, песчаный. Сейчас я вам покажу. Сегодня народу очень много. Сегодня на редкость безветренная погода, полный штиль. Очень комфортно. Сегодня 25 ноября. Температура воздуха по ощущениям градусов 27-28. Вода теплая, градусов 25-26. Идем дальше. Тут следующий заход в море.
Он не такой комфортный, как был первый, потому что здесь остатки коралла остались. Правда, они не острые, но зайти не так просто. Еще один вход в море, песчаные пологи. А вот тут большая зона для отдыха с детьми. Здесь широкий вход в море, песчаное дно. И глубина наступает очень постепенно. Тут идеально для детей. И кораллы начинаются практически сразу от берега. Тут мы уже подходим к концу пляжа. Здесь участок для проживающих в виллах. Пляж Форт Арабески самый длинный в бухте Макади-Бэй из всех отелей. Вот там уже начинается следующий отель. По-моему, Prima Life. В общем-то, пляж довольно-таки заполнен. Я встаю по своему обыкновению рано, в 6 утра, и где-то к 6:30 я отправляюсь на пляж и занимаюсь, на наш взгляд, самые интересные, хорошие места, чтобы было меньше ветра. Не обязательно первая линия, но где-то через час после того, как я занимаю места, вокруг тоже все занято. Можно отдельно выкупить аренду зонтика с лежаками. Это стоит на двоих на неделю 55 евро. Тогда за вами будет закреплен зонтик с лежаками, и плюс вам еще каждое утро будут подавать сумку-холодильник с напитками. Это основной бич-бар. По вечерам здесь такая очень атмосферная обстановка. Живая музыка играет. Люди сидят, отдыхают, пьют, едят. Вдоль всего отеля идет променадная дорожка. Она проходит вдоль многих отелей, очень длинная. Люди по утрам здесь бегают, ходят. Можно пройти почти через весь Макади-Бэй. Мы возвращаемся назад по этой дорожке. Справа находится детский клуб Kids Club. Да я не видел, чтобы здесь дети отдыхали.
Вот это впереди западный корпус, в котором мы живем. Тут пункт смены полотенец. Практически уже вернулись. Это наша загородка. Мы тут летаем. С запада пляж заканчивается еще одним маленьким пляжным баром и дайвинг-центром. Сейчас зайдем в бар. Доброе утро! Сегодня более ветреный день, чем вчера. И мы вчера все-таки решились и заплатили дополнительно за аренду зонтика с лежаками. Потому что вчера в конце дня наше место, которое мы уже 2 дня сами занимаем, оказалось забронированным. Подошел служащий пляжа, повесил табличку о том, что кто-то уже заплатил за это место и забронировал. И соседний тоже зонтик с лежаками оказался забронированным. Мы увидели, что ситуация стала довольно-таки угрожающей. То есть мы рисковали уже остаться вообще без места с ветрозащитными загородками. Их не так уж много. Поэтому мы быстренько сообразили, сориентировались и решили забронировать один из оставшихся зонтиков с лежаками. Это нам стоило 10 евро в сутки. И на 4 дня мы заплатили 40 евро. Ну, сейчас пойдем на пляж, посмотрим, какая обстановка. Дело в том, что мы очень чувствительны к ветру. И несмотря на то, что бухта Макади-Бэй считается как бы ветрозащищенной, тем не менее при сильном ветре на пляже ощутимо задувает. Так, ну сейчас будем искать наше место забронированное. Поэтому для нас так важно, чтобы была ветрозащитная загородка. А таких на пляже немного. Вот оно. Ну что, кажется, жизнь снова налаживается, и мы можем спокойно отдыхать дальше. А еще нам принесли холодильник с напитками. В холодильнике пиво, кока-кола, фанта, спрайт и вода. Из всего из этого нас интересует только пиво и вода. А теперь немного о том, ради чего большинство из нас и едут в Египет – о море. Как я уже говорил,
Здесь во многих местах вход в море песчаный пологий. В акватории совсем недалеко от берега находятся так называемые кочки Арабеск. Коралловые образования в виде холмов, у которых обитает большинство представителей подводного мира Красного моря. Кочки расположены на небольшой глубине, так что легко доступны для обозрения. Кроме кочек, вдоль берега тянется на мелководье небольшой по высоте коралловый риф. Как раз там у меня были самые интересные встречи с осьминогом, барракудой, крылаткой. За 7 дней регулярного снорклинга один и тот же подводный пейзаж может наскучить. Для разнообразия можно сходить, например, на пирс отеля Гранд Макади. Сейчас небольшая нарезка кадров подводных съемок. Более полная версия в одном из предыдущих видео. Подсказка наверху. Если понравилось вам видео, ставьте лайк. Скоро увидимся еще где-нибудь. Всем пока!